Вчера в Киеве состоялось примещение «Арена-стрит», арена, состоялось заседание Федерации бокса Киевской области, на которой подвели итоги года. Значит, все было в красивой обстановке, были приглашены много гостей, мэры городов, руководители районов, области. И значит, тепло приветствовали просто там артисты, значит, нашу большую дружную семью боксерскую, которые участвовали как, как тренера, руководители. Из культуры, спорта. Также наши спортсмены знаменитые, это чемпионы мира Сергей Денгерук, Юрий Нужденко, Виктор Постол. Значит, на этом заседании были подведены итоги прошедшего года и награждены, во-первых, наша Киевская областная федерация бокса заняла первое место среди всех федераций областных Украины. И тем самым официально утвердилась у нас как бы столица бокса Украины, Киевской области, и во главе с ее неформальной столицей, городом Бровары. Утвердилась уже официально. Хотя уже раньше это уже просматривалось все по итогам выступлений на национальных чемпионатах, на чемпионатах мира, Европы, европейских спортивных игр, где два барбарчанина стали призерами по итогам национальных соревнований. Ну, были награждены два-три тренера, значит, как кращий тренер Року, в том числе ваш покорный слуга, Наши спортсмены ведущие, боксеры, такие как Манукян Георг, средний призер чемпионата мира. Ну и подведены итоги работы среди администрации районов и городов. И вот у нас в Браврах отмечены, в Броварском районе отмечены, подчеркнуто руководителями в области и Украинской Федерации. Подчеркнули, что очень большое внимание уделяют развитию спорта и, в частности, бокса. Очень большое внимание. Поэтому результаты у нас такие высокие получаются. Вот у нас сейчас в Борожьком районе новый глава администрации, Горишко. Глава райрады, Рыжко. Глава райрады, да. Глава райрады, извиняюсь. Да. Очень активный наш человек, очень активный гражданин Украины, которого интересует все стороны жизни, активно помогает в развитии спорта. Просто мы, как говорится, с удовольствием восприняли вот известие, что он возглавил Боровской район. Он, он давний поклонник бокса и спорта вообще. Ну и в городе также мэр городской наш Сапожка тоже уделяет большое внимание спорту, посещает спортивные соревнования, и материальную поддержку оказывает. Так что мы в этом плане у нас очень неплохо складывается обстановка. Ну, и поздравляю наш коллектив и всех, что вот мы первое место в Украине по всем показникам развития бокса в нашей стране.